Друзья, всем привет! Ну что ж, продолжаем згадувати матчи. у этом видео я хочу пригадать матч, который відбувався в английской премьер лізі у сезоне 2024-2025 років. 5 жовтня 2024 года стадион Селхерс-Парк, кристалл Пелес Олівера Галаснера у себя дома. Команда принимает Ливерпуль Эрнест Слота 1-0. Ливерпуль перемагает. Единый мяч на 9 их хвилине матча забив Диогу Жота. Самый его гол на 9 их матчу принес Ливерпулю дуже важную перемогу. Друзья, это была очень важная победа для Ливерпуля. Но давайте, друзья, сгадаем этот матч по порядку. Кристал Пэлас, Оливер Гласнер, главный тренер команды. 3-4-3, стартовая расставка Кристал Пэлас. Хендерс на воротах, три центральных захистники в Травачало, Бамарге и Лакруа, пивзахистники Лерма, Ортон, Митчел, Мехи, Латерали, Сарн, Кетти, это Эзе. В нападе С стартовая расставка Кристал Пэлас. Ливерпульерный слот. главный тренер команды. 4-2-3-1. Стартовая расстановка Ливерпуля. Алисон Бекер в воротах. Ибри Маконате. Вирджил Ван Дайк. Пара центральных захисников. Тренд Александр Арнольд. Костас Симикас по флангах. Опорные пив Райан Гравенберг. Алексис Макалистер. Кертис Джонс. Атаковальный пив захисник. Салах. Коди по флангах. Тадьягу Жота. У нападе. Стартовая расстановка Ливерпуля. Теперь, друзья, давайте говорить про сам футбол, про сам поединок. Ливерпуль с первых же секунд матча. Команда Арне Слота завладела инициативой. Ливерпуль больше команда владела мячем. Ливерпуль большая команда атаковала. И вот, друзья, девятая на матче Костас Симикас. Костас, очень здорово. Симикас. Шикарная разрезающая передача на Кодзи Гакпо. -гак -по. на левом фланге Кодзи по просто Диогу Жота удар гол Диогу Жота девятая хвилина матчу Ливерпуль открывает рахунок на 9 хвилине матча Диогу Жота выпереджает защитника пробивает Диогу Жота и на 9 хвилине матчу Диогу Жота выводит Ливерпуль вперед на 9 хвилине 1-0 Ливерпуль открывает рахунок матч на стадии стадионе Селхерс Парк. Коди Гак шикарный прострел. Прострел. Шикарный прострел от нидерландца и Диого Жота. Да, Диого Жота выпереджает за и пробивает поворотах дуже точно. Португалец 1-0. На 9 их матча Ливерпуль открывает рахунку матча. В принципе, Ливерпуль продолжала команда владеть инициативой, и Ливерпуль в первом тайме полностью контролировал пробег подзеи. команда и мячем больше владела, команда больше атакувала, створивала моменты. И Ливерпуль э, могла команда забить второй мяч, но не удалось свои моменты просто ливерпульцам реализовать. А, на другие тайм у Кристал Пелеса выйдет Матита, Клайн, Камада, Хьюс У Ливерпуля выйдет Ярош, Там у Алисона будет травма, я помню. Эндрю Робертсон, Доминик Сабастай, Луиз Диас, Таватару Энда. Изъявляется у Ливерпуля на тайм номер два. А еще в первом тайме Ливерпуль полностью контролировал перебег подзии, то есть в тайме номер два. И у Кристал Пелиса, друзья, знаете, пошли свои моменты. И я вам, друзья, так хочу сказать, я вам, друзья, так просто хочу сказать, что у команды Оливера Гластера были хорошие моменты, и там и Веза был момент, не забил, там и Алисон с ретовал, в Путин вообще вратарь, да, Ливерпулек и вышел, такой что там, просто ретував, Витверте, я вам сказать, свою команду от пропущенного мяча. Ну, Кристал Пелесу, так знаете, друзья, и не вдалось свои моменты реализовать. И, вправде, другой тайм был за Кристал Пелес. Первый тайм был за Ливерпулем. Ливерпуль полностью владел инициативой. Диого... Жота! На 9-й матча матчу э -э забил гол. И, в принципе, Ливерпуль э -э очень здорово команда действовала. И в обороне ничего сопернику в не дала команда создать плюс сама створивала моменты. А в другом тайме ситуация где-то вышла из под контроля, и у Кристал Пелес уже начались свои моменты, у Ливерпуля, ну скажем так, не то, что прям какая-то паника была, но команде Арне Слота было дуже-дуже нав... скажем так, дуже нелегко было команде Арне Слота, но команда не пропустила, у Ливерпуля еще был, момент такой, чтобы забить. Там Диогу Жота дуже здорово поставил спину, вышел на хорошую позицию, но не удалось реализовать свой момент Ливерпульцем. ливерпульцам. в конце концов, друзья, судья де финальный свисток. Ливерпуль 5 жовтня 2024 года на стадионе Селхерс Парк. Команда обыграет Кристал Пэлас за рахунком 1-0. Единственный это проможный мяч записал Диогу Жота, и эта Победа была очень важной для Ливерпуля. Ливерпуль вышел на первое место, и своего счастья команда уже не отдала никому, и Ливерпуль до конца сезона остался первым и стал чемпионом английской премьеры. Лиги. Абсолютно заслуженное чемпионство Ливерпуля. И вот эта победа над Кристал Пелес, она была очень-очень важной. И очень важно было перемогти Ливерпульцем И Ливерпуль с этой задачей справился. Команда была очень важной дуже Очень важной перемогой. Найкращий футболист того матча, ну, конечно, это был Диогу Жота. Конечно, что это был Диогу Жота, конечно, что саме он был лучшим футболистом того матча. И... и это был очень хороший матч в исполнении Диоги Жота. Это был дуже хороший матч в исполнении Диогу Жота. И, конечно, Диоги Диогу Жота, що буде не вистачати Диогу Жота, восхитительный футболист. Восхитительный человек Диогу Жота, и безусловно, такого человека, как Диогу Жота, э, будет не хватать э, не только Ливерпуля, вообще, э, да вообще этому миру будет не хватать э, такого человека, как э, Диогу Жота. Вот. А вот Диогу Жота, при всем аж так и снова, так и друзья, да, вот Диогу Жота, вин завжды залышся в сердцах кожного болевальника Ливерпуля. При всем, что, и снова, так и друзья, такие люди, как Диогу Жота, они не умирают. Они живут вечно, и это однозначно так. Провидал мы друзья, цей матч. 5 жовтня, 24 рик. Матч английской премьер-лиги, Селхерс Парк. Кристал Пэлас, Ливерпуль 1-0. Ливерпуль победил. Важная победа. Диогу Жоте записал переможный мяч на свой рахунок, и Ливерпуль сдобыл перемогу. Кристал Пелесу та Ливерпулю только добра, только счастья цим обом командам. Я обожаю. вам, друзья, бажаю все наикращего. Бережите себе. Не друзья, будьте счастливыми людьми. Бережите себе. Друзья, всем до побачення, всем пока.